Здравствуйте, дорогие друзья! Искренне рада вновь приветствовать вас. И сегодня мы побеседуем с уважаемым Игорем Михайловичем Даниловым. Здравствуйте. Игорь Михайлович, в наших передачах вы акцентировали на том, как важно, чтобы человек понимал, кто он, и чтобы он вот этим вопросом, кто он, где он находится в каждом здесь и сейчас, задавался как можно чаще в течение своего дня. Потому что вопрос «кто я?», он фундаментален для каждого человека. И вот вы в прошлой передаче сказали, что порой для того, чтобы человеку осознать только то, что он личность, уходит очень много времени, очень много усилий и очень много трудов. И, конечно, в современном мире существует очень много концепций человека. С одной из них я бы хотела начать нашу сегодняшнюю передачу. Эта концепция гласит, что человек — это не только биологическое существо, но в человеке еще есть и энергетическая составляющая, вибрации. Принято считать, что каждое... Подожди. Энергетическая составляющая или вибрация? Но вот они называют энергетическая составляющая, она в форме вибрации предстает, скажем так. Что любое наше психоэмоциональное состояние, любые наши чувства, они волнуют нас по-разному, скажем так. Что каждое наше состояние, оно соответствует определенной частоте вибраций. Есть высокие вибрации, которые характеризуют людей просветленных, это созидательные вибрации, и есть низкие вибрации, соответственно, разрушительные. И вот каждая мысль — это, по сути, тоже вибрация энергии. И принято считать, что раз подобное притягивает подобное, как магнит, то и человек, который стяжает любовь Божью, который повышает свои вибрации тем самым. Еще раз. Стяжает любовь Божью или Да. повышает вибрации? Это все взаимосвязано, что непосредственно стяжая любовь и излучая любые позитивные чувства, человек повышает свои вибрации. И таким образом, такому высоко вибрирующему человеку приходят мысли, как магнитом, которые соответствуют вот этой частоте вибраций. Хорошие мысли, правильные решения. Либо же, чем выше человек повышает свои вибрации, тем больше он может из информации выделить ту, в которой наибольшая концентрация чистой первичной энергии, например, алата. И таким образом, выбирая такую информацию, он активирует правильные, нужные такие вот программы. Вот считаю, что очень важно нам сегодня поговорить на эту тему. Действительно ли, когда человек стяжает любовь Божью, то он таким образом повышает свои вибрации, и все злое, злые мысли, злые люди избегают того, чтобы находиться в поле такого высоко вибрирующего человека, и ему автоматически приходят только приятные мысли, приятные решения, приятные люди и так далее. Честно, я под такого сам сбежал. Представляете, друзья, высоковибрирующий человек. Это ж… Извини, что перебивал, я просто понял тему и немножко уточнял, чтобы разобраться, что имеешь в виду. И вот такой высоковибрирующий человек, от которого убегает все нехорошее. Да, все злое его покидает, избегает, а к нему, естественно, на такой частоте вибраций притягивается, как к магнитам, только хорошее. Приятные мысли, которые тоже где-то на этой частоте вибрации вибрируют. В общем-то, он входит в резонанс только с хорошим и правильным. Поэтому… Счастливые люди. Поверьте, друзья, вот такие люди, они счастливы. И если уж суждено сойти с ума, то лучше сходить в счастливое сумасшествие. Ну правда, ну согласись. Вот шизофрения, она бывает разная. Вот эти навязчивые мысли, внутренние состояния. Бывает, люди сходят с ума, и они просто счастливы. И это замечательно. У них, знаешь, такая вот как ты сейчас сказала, высоковибрирующая реальность, где у них нет зла, у них везде все хорошо, и они в этом мире просто ангельские цветочки, на которых только ангельские пчелки, и все земное просто исчезает. Вот это самый лучший вариант шизофрении, если честно. Ну а если говорить серьезно, то в действительности эта тема уж слишком модна. Я понял, почему ты заговорила о ней, потому что этого много везде.
Ну и, скажем, в информационном поле действительно она перенасыщена. Различные практики, медитативные практики, где там люди сидят, повышают свои вибрации, Синхронизируется с частотами синхронизируются Шумана, со вот. священной частотой музыки. Ты знаешь, этот бедный Шуман, Мгм. у меня уже такое ощущение, что он, ну я не знаю, он, наверное, уже превзошел в своих реинкарнациях Гурджиева. Или это реинкарнация Гурджиева, этот Шуман, со своей чистотой, да? И все И все, и вот синхронизируются. все должно с ним быть синхронизировано. Мгм. И частоты нашего головного мозга, ну они другие немножко, друзья. Но это такая вот чистота. Если мы с ней синхронизируемся, то мы становимся, ну, чуть ли не бодхисаттвами Совершим сразу. вместе с нашей планетой квантовый переход в какую-то новую эру, на Вот мне новый тоже вот энергетический интересно. уровень. Мы совершим квантовый переход Мгм. на новый энергетический уровень. В новую эру. Скажи, звучит, да? Мгм. Ну, друзья, ну кто не слышал этого? А давай вдумаемся в физику процесса. Вот просто посмотрим. Мы, очень крупные существа, переходим в очень мелкий мир. Но мы не переходим в него, мы в нем живем. То есть от нас макрообъекты формируют микрообъект. Квантовый мир — это микрообъект. Ну и как мы в него перейдем, если Мгм. мы в нем живем? Ведь вот в каждом волоске твоего тела, ну, скажем так, есть этот квантовый мир. Все, вот что бы мы ни взяли в человеке, рядом, это все квантовый мир, но в другом проявлении, уже масштабирован. Ну, как мы туда перейдем, если мы в нем живем? Мгм. И мы перейдем в другое измерение. Чем мерить? Простой вопрос. Куда мы перейдем и зачем? И из-за чего? Из-за вибраций? У нас сменится частота, ну, частота Шумана, она будет изменена, да? Мгм. Там не 7,83, а станет там 9 Мгм. или 6 Герц всего, да? Мгм. Мгм. И все. И мы уже будем в другом мире. В каком? В счастливом, хорошем Мгм. мире, Мгм. где не будет этого материального мира со всеми вытекающими последствиями. Мы возвысимся. Прекрасно. Кто По- придумывает все вот эти концепции, Игорь Михайлович? Кто придумал? Мгм. Ну ты знаешь, если честно, то мы же и придумали. Мгм. Опять-таки, вот давай посмотрим, вот начнем с простых элементарных вещей. Я понимаю, что людей задевает, но я тоже вложил свою лепту вот в этот миф. Почему? То есть давай вспомним, как мы рассказывали, я лично рассказывал, ты задавала вопросы, слава Богу, поэтому вина на мне. Когда человек попадает как ангел в мир духовный, Мгм. происходит что? Резонанс, волна, Волна да? радости. Волна радости, любви. Но Мгм. это же волна, Мгм. это же с определенной частотой передающиеся колебания, Мгм. да? Мгм. Но если Согласно, вдуматься, да, физике оно так рисует, совершенно правильно. конечно. Мгм. Но когда пытаешься пояснить здесь, в этом мире, для нас, обычных землян, нормальных людей, которые немножко, ну, скажем так, понимают, что такое физика, которые действительно стоят на духовном пути, и им нужна какая-то ассоциация, вот ассоциативным языком и рассказываешь. Но то, что волна идет, это понятно, что она передается. Это как переносчик информации, Мгм. как переносчик состояния волна, да? То есть от одного ангелочка до другого. Ну, опять-таки, когда начинаешь людям объяснять более детально, сознание зависает. Почему? В нашем сознании, друзья, нет ничего, никакого практического примера, которым можно описать мир духовный. Вот реально нет. Я сейчас попытаюсь описать по-другому, но опять ассоциациями. Мгм. Это ну, для понимания просто. Что такое мир духовный? Что такое мир материальный? Мир материальный — это мир колебаний. И здесь действительно все колышется, все колеблется. Здесь нет ничего, чтобы остановилось хоть на одно мгновение. Постоянное движение, постоянное обращение, постоянный обмен энергией, Мгм. Мгм. постоянный обмен информацией. Везде, со всего, что бы мы ни взяли. Вот это и есть материальный мир. Теперь, что такое духовный мир? Это мир, который находится за 72 измерениями всех вот этих колебаний, волнений и всего остального.
В нашем понимании, если вот мы будем сравнивать миры, здесь постоянное движение, а там статичность. Мы об этом говорили. Мир духовный, он статичен. И практики, те, которые сталкиваются с любовью Божией, ну действительно, по-настоящему. И святые отцы, которые этого достигали за всю историю человечества, и наши пророки, они говорили об этом. Это полный покой. Покой в любви и радости. Это высшее наслаждение, но абсолютная стабильность. Стабильный свет. Когда описывают, правильно ты сейчас сказала, когда описывают, какой же он есть и вот как его видеть. Во-первых, восприятие его совершенно другое. Но мы привыкли воспринимать этот мир чем? Опять-таки, чувств наших. органами чувств, да, нашим зрением. Мы его видим, Мгм. этот мир. Значит, Образы. здесь игра теней. Мгм. Там же нет теней. Там постоянный статичный свет. Правильно? Мгм. Мы говорим об этом. То есть, если есть абсолютная статика, значит, там нет никакой динамики. Там не может идти волна, переходить. Но в то же время, и вот здесь опять, говоря нашим языком, информация же передается, Мгм. чувственное восприятие есть, и у нас любое, Действие есть. конечно, Мгм. Мгм. там действие намного больше, чем в этом мире. Мгм. И вот здесь парадокс. И вот этот парадокс мы не воспринимаем, как квантовую физику мы не воспринимаем. Опять, где находится человек, когда он попадает в мир духовный? Вот как ангел, он пришел в духовный мир. Где он? В какой точке? Мгм. В какой позиции? Да. Вот ты вот сейчас и выразила, в какой позиции? В суперпозиции. Это если говорить языком, ну вот опять-таки квантовой механики. То есть у него нет ни одной локальной точки, где может находиться человек. Ну, как ангел в мире духовном. Почему? Он может быть везде, где ему надо. Но в то же время он не находится ни в одной локальной точке. Это суперпозиция. Мгм. Ну, слава Богу, это описано. И мы можем ассоциативно это привести пример. Понимаешь? Опять, это ассоциация, ассоциация. Но мы не способны воспринять нашим сознанием, что такое бескрайний и вечный мир. Мы не можем воспринять отсутствие текучести времени. Почему нет скорости, нет движения. Мгм. А у нас динамичный мир. Вот эти парадоксы и попытка объяснить, как там и как здесь, оно и приводит опять-таки к вот таким вот заблуждениям, которые тут же подхватывают бесы в голове и начинают это все гипертрофировать и возносить в ранг, ну, я бы сказал, духовного пути или же пути роста человека, неважно, скажем так, в силовом моменте, Мгм. то есть магии, еще в чем-то там. Ну, главное достижение определенных целей. И наивысшей точкой является как раз вот состояние достижения тонких вибраций. Почему не грубых? Потому что вот происходит разделение. Да? Мгм. Мгм. Вот мы все это низшие существа, мы находимся в состоянии грубых вибраций, Мгм. такие приземленные и тому подобное. И здесь человек начинает синхронизироваться с частотой Шумана. Я не знаю, чем он и что он пытается ну, вогнать в этот резонанс с частотой Шумана. Что сердцебиение, извините, будут сбои, проблемы начнутся с кардиологией. На сердце это вообще табу, нельзя его использовать в автогенной тренировке. Это чтобы понимали. Что еще? Работа нашего головного мозга. А как? Каким образом? Мы будем сидеть фантазировать, мы будем вибрировать, создавать определенные звуки. Ну вот, скажем, есть ом, аум там, да, и тому подобное. То есть мы будем произносить с определенной частотой, ну, в герцовом эквиваленте эти звуки или как? На священной частоте. На священной частоте. Да, вот что такое священная частота? Мгм. Меня тоже это вот, знаешь, вот, ну, просто удивляет, я так скажу. Легко, да, расти духовно, когда ты послушал Очень музыку легко. на определенной частоте, и у тебя там воспоминания прошлого нейтрализовались, либо частота, которая позволяет тебе воспитывать в себе чувство любви и гармонии. Подожди. Или же А, шишковидная железа как-то активируется, и коронная чакра открывается у тебя. Ну, коронные чакры у нас у всех открылись за последние 2 года. Редко кому повезло, скажем так, без всякой чистоты. Мгм. А вот если без шуток смотреть, это вопрос крайне серьезный. Мгм. Почему? Потому что люди заблудились в этом, и они свято в это верят. Если мы глянем
У нас весь организм, он действительно находится в определенных колебаниях. Мгм. То есть у нас есть, ну, начиная с нашего эпидермиса и заканчивая костными структурами, каждая клетка, она имеет свою вибрацию. Есть синхронизированные в зависимости от органов. Ну и берем общие колебания наших органов, да, то Мгм. есть они все равно издают вот эти вот колебания и вот эти вот высокочастотные, Волнение. да, так скажем, Мгм. культурно, обмен информацией Мгм. такой высокочастотный с другими, да. Но если мы посмотрим, сердце у нас определенная частота, почки совершенно на другой частоте работают, сосуды в совершенно другой. Чем мы должны синхронизироваться или что мы должны разгонять или загонять такую вот высокочастотную. И опять, чем выше колебания, да, то есть мы уходим с герц, переходим на килогерцы, в этом смысл. Мгм. И тогда к нам что? Идет пробуждение. Это, знаешь, вот сейчас у меня складывается такое понимание. Сажусь я, значит, ну давай в полулотос, да, и эпидермис с левой пятки я синхронизирую в высокой частоте с надпочечником правой почки, да. Мгм. Благодаря этому у меня активизируется шишковидная железа, открывается третий глаз, и все, и мир меняется. И я уже вибрирую на такой высоте или с такой скоростью, да. И вот здесь вопрос: а кто я? Мгм. Кто вибрировать будет? Сознание, мысли или я как личность? А вот здесь есть определенный момент. Наша личность, она действительно имеет определенные колебания. То есть душа статична, свет стабильный, постоянный, он есть. И вот когда даже происходит стяжание любви, оно происходит на силеврил. Там есть колебательные моменты. Это энергия, это реальная Мгм. энергия, которая Фракция. реально существует, да, низшая фракция. А аллат, он стабилен, он не может колебаться. И как мы уже говорили, вот игра света в темноте и зарождает всю эту Вселенную. И вот эти тени — не свет, а тени, образующиеся из-за проявления здесь света, они и создают эти колебания. Ну это мы так углубились уже. Потом они же создают, что они создают? Первичные энергии, да? То есть, ну, информацию мы выпускаем, тема закрыта, скажем, первичные энергии. Мгм. Первичная энергия — это и есть не что иное, как вот эти волны, упругие волны, силовые волны, которые, соединяясь между собой, образуют что? Образуют квантовые состояния, квантовый мир. Ну так, я уже перескочил через один момент, неважно. Вот квантовый мир. Мы подошли к нему. Все вибрирует, все пульсирует, все на определенных частотах, взаимно обменивается, неважно с какой скоростью или вообще без нее, но есть постоянное движение, постоянные колебания. Что мы знаем о квантовом мире? Что это хаос какой-то, Ну это нам так который не могут рассказывают. описать, да? Нам так Да, пока что. рассказывают, что это абсолютный хаос, нарушающий законы физики. Мгм. У кого не спросишь, что такое квантовый мир? Это запутанные частички. Мгм. Подождите, друзья, а что, на этом и заканчивается квантовый мир? Простой вопрос, вот хочется спросить, да? Ведь есть непонимание, что такое квантовый мир. Во-первых, он абсолютно упорядочен, там нет никакого хаоса. Там работают строгие законы, абсолютно. Почему? Потому что это то, что упорядочивает и создает наш грубо материальный мир. Квантовый мир, то есть, ну, который чуть выше. И вот здесь выше на чем? Выше колебания или ниже? С какими частотами, скольки герц происходит колебания в квантовом мире и здесь, ну, в нашем обычном макромире? На что синхронизироваться, с чем? Какую частоту выбирать и чем? Для того, чтобы, ну, пришло просветление, да? Мгм. Как я уже сказал, ороговевший эпидермис с левой пятки, Мгм. мне нужно, скажем так, поднять его частоту, чтобы он синхронизировался с работой шишковидной железы, а потом их вместе вознести еще больше, да? Мгм. Уже перевести в герцовые состояния, вернее в килогерцовые состояния колебаний. И вот здесь произойдет чудо. Ну скажите, ну, друзья, ну прекрасно, хорошо, замечательно. Ну, не надо ничего делать, не надо стараться. Сиди, вибрируй, и все придет само.
И вот мне, знаешь, вот что только сатана не придумает, чтобы не пустить людей в рай. И вот знаешь, что интересно? Бесы, реальные бесы в голове людей легко и просто подхватывают эту дезинформацию, по-другому не скажешь. И вот все, ну мы ж чувствуем, мы ж вибрируем, мы ж друг друга чувствуем, это ж колебания и тому подобное. Да, мы чувствуем, когда мы соприкасаемся телами, мы можем находиться в едином энергетическом пространстве, и здесь действительно есть волновая передача, ну, скажем, хотя бы элементарного тепла, да, отраженного света и многого другого. Голос — это что? Это тоже частотная, да, волна и все остальное. И вот здесь есть вибрация, есть передача информации. Ну и наше восприятие — это опять-таки переход определенного вида энергии в совершенно другое, да? В конечном счете до нашего восприятия. И вот смотри, слуховой аппарат, который соединен с нейронной группой нашего головного мозга, в конечном счете обрабатывается нашим первичным сознанием и доходит как факт уже в общей форме до нас как личность. И мы воспринимаем и понимаем. И мы выбираем, что ответить. А порой мы, вот если честно посмотреть, да, мы говорим и сами даже не понимаем, что мы говорим и почему и как. И стоит задуматься над процессом, что ты говоришь и как ты говоришь, и у тебя сразу начинается торможение. Почему? А кто тогда за тебя говорит? Готовые тексты, понимание. Вот люди сидят, кичатся там, ну, стишки рассказывают, знают там и тому подобное. Вот особенно на ведущих на некоторых смотришь, вот умные, грамотные люди красиво выражаются и тому подобное. И все мы их воспринимаем как? Как прекрасных людей, умных, грамотных. А если глянуть в работу их головного мозга, что происходит? Определенные колебания, да? Эти колебания, которые передаются от нашего сознания, там вторичного на первичное, или же порождаются образы и тому подобное. То есть в нашем мозге сознания нет. Мозг, он используется тоже как инструмент, который порождает картинки и тому подобное. Но говорим-то мы благодаря нейронной группе, информация переходит. Вопрос: от кого? Если человек как личность в это время сам говорит: ничего себе, как я рассказываю, что я рассказываю, да? Удивляется. И он не знает, что скажет в следующую секунду. Да. Вот в чем парадокс. Отследите за собой, друзья. Вот когда общаетесь, разговариваете, вы не знаете, что вы скажете через слово, не говоря уж другого. И вопрос: а кто тогда диктует, кто говорит? Когда мы готовим какие-то определенные тексты, речи, готовимся выступить на конференции, и заученный текст мы опять-таки заучено рассказываем. Да? Кто это говорит, да? Кто Ну, это? заучено понятно, это память, это сознание. Ну, здесь все понятно, да? А когда мы просто вот в общении входим в диалог какой-то с коллегами по работе, неважно, то в принципе мы даже не знаем, что мы скажем следующим. буквально вот следующим словом или следующим предложением. И почему так? Это что, высокие вибрации выводят нас на какое-то такое вот духовное состояние или наоборот приземленное, если у нас там разговоры другие. То есть мы практически ничего не знаем. И вот здесь, не зная, кто мы, не зная, как мы устроены, мы будем поднимать какие-то вибрации чего? Ну, говорят, там надо поднять вибрации, проходящие там снизу с живота по позвоночнику, которые вот поднимаются, сливаются с космосом. Ну, подъем там кундалини и многое другое, да? Поднять что и как. То есть медитация, да, это четко, понятно, это тут же аутотренинг, все на уровне представления, пока оно не становится физическими ощущениями. И вот здесь ответ — физические ощущения. И к чему это все приводит? К тому, что у человека меняется самомнение, развивается первичное сознание. И в конечном счете это вводит человека или же в шизофрению, или же в серьезное глубокое заблуждение. Ну, разве не так? Исключительность, избранность, да. Однозначно. Чем это отличается от нацизма? Ничем. Абсолютно. Потому что эти люди высоковибрирующие, они развивают в себе в первую очередь возвышенность над другими людьми. Да. Они начинают отличать себя, ну и других, тех, кто рядом и поддерживает их, отличать своими высокими вибрациями от низших вибраций других людей. Они настолько возвышенными становятся, что для них даже птички поют. Специально для них, индивидуально, не для всех, только для них. Для них цветы благоухают,
Они прям как тучки, знаешь, такие вот под солнышком. И они намного выше, все остальные не понимают, насколько это прекрасно. И вот каждая мысль, которая к ним приходит, она благоухает, она благословена Богом, она высокочастотна. И только они могут понять. Почему? Потому что они уже такие высокочастотные со своим сознанием, что в их высокочастотно колеблющееся, вибрирующее на больших скоростях сознание приходят такие же мысли. Понимаешь? Нацизм самый натуральный. Плюс шизофрения, или же одно, или другое, или все вместе, это болезнь, друзья, это патология. Имеет это отношение к духовному? Никакого вообще. Но это часто вгоняет людей в такие тупики и в такие дебри. Но это очень удобно и понятно нашему сознанию. Но действительно, ты сидишь, создаешь определенный звук или там синхронизируешься с частотой Шумана, и никто не задает себе вопрос: а что именно я должен синхронизировать с частотой Шумана? Во-первых, как я его прочувствую и услышу. Ты, говорят, вот сиди, ом произноси вот так там, или еще какую-нибудь белиберду, там, абракадабру, и ты поймешь, ты прочувствуешь. Конечно, прочувствуешь. Это аутогенная тренировка. Это закрытая часть аутогенной тренировки, которую нельзя использовать. Когда-то подобное использовали на Востоке, но это были не вибрации. Это были определенные состояния, которые они пытались вызвать. Оно не имеет отношения к белиберде, а действительно, скажем так, в работе. Это была полезная, нужная штука, но большинство людей заканчивали трагично. Или уходили в заблуждение, возносили себя на облачко, то есть в них пробуждался духовный нацизм, я так скажу. Все остальные превращались в низшие существа, и такие великие учителя этого мира рождались. Это действительно так. Вот это Это ключевое, Дмитрий страшная Михайлович, вещь. про вот эту иерархию. Ведь по сути вот такое ранжирование людей на высоко вибрирующих и Конечно. низко вибрирующих, оно Чем позволяет оно сознанию отличается? рисовать образы, да. Чем отличается низко вибрирующее от высоко вибрирующего? Вот все, что Фантазия. нездоровое, невезучее, какое-то Да. грязное, все это низковибрационное. Да. А все, что говорит, как песни поет, человеку везет по жизни, окружающие просто от него в восторге, и рядом с ним все хорошо. Он грубого слова не скажет, никаких резких речей от него не услышишь. Не знаю, гармония с природой. Вот Еще они всё мясо это. не едят. Мясо не едят, да. Не Почему? отягощены. Это их приземляет. Да, Ведь да. это низшие животные. И таким образом людям, по сути, в их жизнь входит вот это понимание того, каким должен быть духовный человек, каким он должен быть, какая должна была быть его речь, каким должен быть его тембр, каким должен быть его образ жизни. То есть, это ключевое, то, что входит в жизнь Должен быть каждого, кто такой, становится на как духовный святой, путь. каким должен Да, быть. И да. люди сразу начинают мнить себя святыми, Мгм. таким, как рисует их Да, фантазия. да. Вот спроси у любого, какой должен быть Свои святой, представления, да. каким был Будда, каким был Иисус Христос, каким был лучший из людей пророк Мухаммед. И вот как раз вот так вот сознание наше описывает вот таким, как ты говоришь. Мгм. Что они и грубого слова, не то что слова, у них грубой мысли не было. Мгм. Они все высокочастотные были, абсолютно чистые и прозрачны. А на самом деле они были преданы Богу, они Его очень любили в действительности, и они знали правду. К ней мы подойдем чуть позже. Так какими они были в жизни? Будда и палкой огреть мог, и иногда был весьма груб и неразборчив в выражении своих мыслей, да, по отношению к других. Те, которые жуки высоковибрирующие, надоедают ему, он иногда и отгонял. Это в реальности таким был Гаутама. Но в то же время он делился другим с теми, кто этого хотел. Каким был Иисус Христос? Нам сейчас рассказывают, знаете, в таком плане тоже Кроткий, высоковибрирующий. смиренный. Но он действительно был Да, да. кроткий и смиренный в отношении Господа Бога и в отношении этого мира. И он прекрасно знал этот мир, он прекрасно знал, чего стоит этот мир. Но был он груб на словцо? Иногда да, и не только на словцо. За пророка Мухаммеда, лучшего из людей, я вообще молчу. Он иногда и за меч брался. Но это был человек, который очень любил других людей. И своим примером он показывал, каким должен быть человек.
Но это абсолютно не входит вот, знаешь, вот этот образ святоши, Мгм. который рисует наше сознание. А почему она рисует такие образы? Чтобы срывать маски, чтобы выводить тебя там, знаешь, на какой-то вот высоко вибрирующий уровень, чтобы ты стремилась к этому. Но также ж Да-да-да. сбивает людей и Мгм. вводит в заблуждение, убирая реальность в буквальном смысле Мгм. слова. Мгм. А что такое духовный путь? Вот давай проще скажу. На самом деле духовный путь — это как раз и обретение истины и понимание этого мира. Вот в чем смысл. Мир, который погряз, ну давай скажем, в низких частотах, да, вот этих низших колебаниях, и ты в нем, в этом низкочастотном колебательном процессе, подобно тому, как, знаешь, ну я так скажу, как опарыш в навозе. А ведь это действительно так. И неважно, будь ты опарышем на навозе или будь ты личинкой, ну гусеничкой на прекрасном цветочке, который поедает нектар этого цветка, для тебя этот мир ничем не отличается, кем бы ты ни был. Это грубо материальный мир, в котором полно страха, непредсказуемости, проблем и, самое главное, грубых колебаний, так скажем. Мир, в котором все друг друга едят и в этот навоз превращают. Вообще весь этот мир, он соткан из навоза. Он не соткан из любви Божией, это надо понимать. Он соткан из переработки низшей фракции вот этого врила, его уже распада полного. И вот из этого распада врила, почему и гоняются за врилом, и создан весь этот мир. На самом деле он хуже навоза. И мы называем этот мир прекрасным, замечательным. Прекрасным и замечательным он может стать для людей лишь тогда, когда будет не то, что созидательное общество. Созидательное общество — это еще и переходной период к идеальному обществу. И вот когда будет идеальное общество, в котором подавляющее большинство людей будет жить духовным миром, подобно миру духовному, и вот друг с другом не в колебаниях мериться, а любовью делиться. Когда люди будут жить на чувственном восприятии, вот тогда этот мир может измениться. А то, что сейчас этот мир реально грубо материальный, с массой проблем и всего остального, и чтобы здесь благоухали цветочки вокруг тебя, когда ты духовно растешь, это прямое указание, друзья мои, еще раз, прямое указание на то, что этими людьми управляет шайтан. Он ввел их в заблуждение и повел не по той тропе. Вспомните, скажем так, хотя бы краткие намеки и описания святых. А лучше поговорите с теми, кто действительно, если есть такая возможность, стоит на духовном пути твердо и уже хотя бы чего-то достиг. Ведь чем ближе человек подходит к вратам райским, тем лучше он начинает понимать этот мир. Он его не просто чувствует, он его начинает понимать и знать. И вот в нашем мире благоухающая роза, просто с прекрасным ароматом, пока тобой управляет шайтан. Когда ты начинаешь понимать этот мир, эта роза воняет мертвечиной. Это то, от чего ты хочешь избавиться. От этой бабочки, от этих птичек небесных, которые гадят на твою машину. То есть мир становится таким, каким он есть, без прикрас. Поэтому любой человек, который достигает возможности выйти за врата, не задумываясь, уходит. За редким исключением остаются те, кто действительно хочет служить людям. Тем, кто во всей этой грязи, во всем этом навозе видит этих бедных несчастных цыплят, будущих ангелочков, которые могут реализоваться, а могут в своем зачаточном состоянии, не оперившись, сдохнуть. И вот ради того, чтобы они не сдохли, они стали заложниками сатаны и не мучились потом в веках. Остаются единицы. Те, кого мы называем бодхисаттвы, те, как Гаутама и другие. Те, которые начинали делиться своим пониманием, своим знанием, искренней любовью своей с живыми людьми, рассказывая об этом мире правду, а не сказки, не о каких-то вибрациях и не о каких-то там
поющих тучках и веселящихся кузнечиках, а реальность о том, что кузнечик поедает мошек, а мошки тоже хотят жить и тому подобное. Что жизнь здесь, она направлена на поедание друг друга, на возвышение друг над другом. И вот смотрите, мы, да, мы ж высшие существа. А как нами манипулирует банальное сознание? А в каждом из нас есть душа, в каждом из нас есть отражение, личность. И нами манипулируют простые программы, заставляя нас возноситься над другими людьми, считать себя более духовными, более возвышенными, когда тебе достаточно лишь вибрировать, и к тебе все посыпется. И счастье, и богатство, и любовь, и все на свете. А реальность такова, друзья, что чем ближе ты к вратам, тем ты понимаешь всю эту грубость, всю никчемность. И ты понимаешь, что не праздновать ты сюда пришел, а работать. Ты понимаешь, что работа — непочатый край. Ты понимаешь, что действительно эти конюшни давно никто не убирал. И что тебе придется в этом навозе долго и тяжело работать. Вот что ты начинаешь понимать. А не то, что какие птички хорошие, какое небо голубое, какая травка зеленая. Да, зеленая. И ты понимаешь, что это всего лишь результат химии. Поэтому она и зеленая, потому что ты начинаешь воспринимать все таким, каким оно есть. Но есть и плюс. В тебе зарождается истинная любовь. И ты понимаешь, что существует настоящий мир, в котором нет грязи. Мир, в котором не может быть навоз и не может быть подмен. И оно того стоит. Этот мир — настоящий дом. Мир, где нет колебаний, где нет измерений, где нет скоростей, но которые наполнены настоящей жизнью. И вот только тогда ты начинаешь понимать суть этого мира. И только тогда ты начинаешь понимать, как может свет светить и не отбрасывать тени. И в то же время он, как вот эти волны Шумана, стоячий свет. Он не двигается. Никакие фотоны никуда не летают. Но жизни много. Но для этого нужно сделать, скажем так, определенное усилие над собой. И первое — перестать заниматься ерундой. Не лезть в магию, а стремиться к жизни. А вся вот эта чушь, по-другому ее не назовешь, обусловлена колебаниями и всем остальным, это стремление к магии. Хотя я должен сказать, что и есть реальные плюсы в этом, когда правильно это используют. А вот правильно использовали, давай мы взглянем вот древние храмы, да, которые вырубывались в скалах. Они, как правило, были яйцевидной формы. Ну, почему форма яйца, ну, многие понимают, кто не понимает, в интернете посмотрит. Как правило, посредине находились ванны. Они не глубокие, они наполнялись водой. Ну, иногда там, скажем, определенными отварами, но то роли не играло. Вода для компенсации нашего веса. Это неглубокие ванны были, в которые человек ложился. И здесь действительно резонанс играл определенную роль. То есть он успокаивал работу наших нейронов именно настолько, что мы как личность, мы становились невосприимчивы к сознанию, но в то же время не происходил разрыв. То есть уменьшалась передача информации, и власть сатаны снижалась над личностью. И человек впервые мог прочувствовать себя личностью. Впервые он мог ответить, кто он, а потом решать, где он и с кем он. И вот это вот была огромная ценность для того, чтобы люди не тратили там года, десятилетия и всю жизнь, чтобы найти себя. Они могли за 40 минут в действительности получить этот ответ, получить эту практику. И вот в этом действительно была ценность. Но это лишь первичный момент, первичный толчок. А дальше удерживал человек его или не удерживал, продолжал развиваться или опять шел в рабство к сатане, это уже был его выбор. Но для многих это была реальная помощь. И вот в этом, да, скажем так, вот эти все частотные резонансы и все остальное, ну, все колебательные процессы могут быть полезны. Аналогично использовали тамплиеры, ну и многие, кто, скажем так, в прошлом. Почему и храмы начали образовывать, ну, это другая история. Она не тема сегодняшнего дня. Но вот здесь польза, да, есть. Задача помочь людям осознать, кто они есть. Совершенно правильно.
чтобы они потом здраво глянули на этот мир. Полное искажение, боли и страданий. Так вот, я же говорю, здесь должно быть четкое понимание. Это духовный рост человека в реальности. Это не возвышение над тебе подобными, ни в коем случае. А если мы смотрим, то выстраивается иерархия, выстраивается эта лестница до небес, на какую ступеньку кто залез, тот и выше над другими. Духовный нацизм. А в действительности, в духовном росте, при развитии самого человека, это совершенно другое. И чем ближе человек к вратам райским, тем больше он понимает собственную нужность здесь, как представителя мира духовного уже, как того человека, который служит не шайтану, а который служит миру духовному. Потому что он наполняется этой любовью, он понимает эту значимость и понимает всю грязь, весь навоз этого мира. И он понимает, что он может, раз он сам оживает, он может еще подхватить, знаете, как создать пузырек воздуха чистого в этом навозе, окружить им этого цыпленка, чьего-то умирающего, и вытолкнуть его из этого навоза в чистый воздух, где этот цыпленок может стать прекрасным лебедем, то бишь ангелом. Вот это реальность. Извините, без прикрас, а так, как оно и есть в реальности. Иначе сознание вводит людей в глупость, что чем духовнее ты станешь, тем легче тебе будет жить, тем сатана тебе будет служить. Да до последнего он будет гоняться за тобой, чтобы ударить. Стоит расслабиться и получишь, кем бы ты ни был, потому что он князь мира сего. И вот для него вся вот эта красота и создание иллюзий и миражей здесь, которыми мы должны восхищаться. Банальное, простое непонимание людей, а видишь, как оно меняет акценты. И самое страшное, пожалуй, то, что дьявол настолько хитер, и вот он реально подменяет людям. Человек стремится к миру духовному, он стремится к Богу, да. И вот приходит ему какая-то практика, какая-то идея, где-то посмотрел, послушал, и она в нем срезонировала. Вот нужно там вибрировать или там, я не знаю, медитировать на листик, на иголочку, на какую-нибудь, еще что-то. И человек начинает получать результаты в своей голове. Но неважно, если человек в своей голове видит реальность, это его реальность. Если он живет в каком-то мире, в котором он заблудился, это его мир. Но эти миры зачастую создает его Бог. В таком случае его Бог — шайтан, властелин мира этого. И он способен делать что угодно с теми, кто в его рабстве. Те, кто молятся ему, зачастую получают от него то, что хотят, если у них, конечно, есть чем оплатить свои желания. И вот эти подмены, они и приводят к образованию различных направлений, школ, религий, до чего угодно, отводя человека от реальности, от истины, создавая иллюзию вместо правды. И люди, получая определенные результаты, начинают это все хвалить. И это все очень сильно, я скажу так, резонирует, опять-таки, на высоких вибрациях с массой людей. Почему? Потому что шайтан подхватывает это. А правда, она должна пробивать себе дорогу. Правда, она должна не резонировать с чьим-то сознанием, она должна резонировать с чувствами людей. Когда люди начинают чувствовать истину и понимать, некоторые говорят, приходит печаль. Нет, друзья, печаль не приходит. Приходит огромная радость, настоящая радость, духовная. Но нет иллюзии этого мира и нет возвышения себя над другими. Потому что возвышение тебя над другими дает тебе шайтан. А Бог говорил, высшие здесь, над другими, там будут низшие. И оно действительно так, все выравнивает. А пророк, последний пророк, лучший из людей, он говорил, все равны. Об этом же говорил Иисус Христос. И вот когда человек духовно развивается, он понимает, что все мы братья, все мы одинаковы. И наши, извините, цыплятки, не оперившиеся, которых мы хотим превратить в прекрасных лебедей, в ангелов, они у всех одинаковы. И практически все находятся в абсолютно идентичных условиях, под властью бесов, которые являются рабами и шайтана, Бога. И нам навязывают его как божество.
Но когда мы знаем, кто мы, то никакой обман не пройдет. Никакие вибрации нас не испортят, правильно? Главное твердо стоять на своих ногах и опираться на любовь Божью. Ее шайтан подделать не может. Он любовь Божью, он превращает в какие-то физические чувственные восприятия, какие-то вибрации, еще во что-то. Ну, хотя при проявлении Аллата, конечно, возникают и физически в теле различные колебания и вибрации, и радость, мы уже говорили об этом. И как ни крути, а наш организм начинает вырабатывать даже целые коктейли гормональные для того, чтобы как-то оправдать этот всплеск, компенсировать. Ну, это бывает. Но это, извините, не на первых шагах. Это когда человек уже действительно работает и соприкасается с реальным Аллатом, с реальной любовью Божьей. Но к этому надо стремиться и прийти. В эти моменты, да, все прекрасно. Но тебе уже не до вибраций, и тебе не до красоты бабочки или до запаха роз в этот момент. По факту ты их не слышишь. Тебе есть любовь. Любовь друг к другу, любовь к миру духовному. И ты сам становишься любовью. Вот это замечательно. Правильно? Здорово, спасибо. Это правда. Когда ложь доминирует над правдой, тогда все искривляется. Мы живем как в зазеркалье, знаешь, тем более не просто зазеркалье, а как в зазеркалье кривых зеркал, где все искажено, исковеркано шайтаном, сатаной и нами же самими. Но опять-таки нами же самими оно финансировано, и нами же самими оно искажено. Это мы виновники того, что мир такой. Но исправить мы это сможем, даже не в созидательном обществе, а в идеальном улучшить сможем. Почему? Потому что идеальное общество отличается от потребительского, да и от созидательного тем, что доминирует не шайтан, а доминирует дух человеческий. Вот в чем разница. Доминирует жизнь. Конечно. И она доминирует уже над смертью. Ну, к этому надо прийти. Так что вот такой у нас разговор получился. Игорь Михайлович, ну, огромная благодарность тем людям, которые все-таки, несмотря на сопротивление сознания цыпленка, делают все возможное для того, чтобы цыпленок стал прекрасным лебедем. Это замечательно. И спасибо этим людям. Огромное спасибо, друзья. Спасибо, что вы есть, что вы стараетесь. И не впадайте в заблуждение и не ищите легких путей. Знаете, шайтан любит соблазнять сказками и глупостями. Не берите пример с тех, кто рассказывает о том, что можно легко и свободно взлететь. Можно взлететь, приземляться только больно. Поэтому лучше идите, пусть медленно, пусть своими ногами, но туда, куда вы стремитесь. Это надежнее. Знаете, это можно как Винни-Пух, да, на воздушных шариках. Можно. Шарик Лишь в связи. мыслях своих. А реальность потом она становится тяжелой. Оставайтесь с людьми, и все будет хорошо. Правильно? И на самом деле остаться человеком, друзья мои, очень легко. Нужно просто любить друг друга. Правильно? Огромное спасибо вам за сегодняшнюю передачу. Игорь Михайлович, спасибо вам за все. Вам спасибо. Спасибо вам, друзья. Мир вам.